Голландии. Оланда Момсиловик, детский психолог, член Европейской ассоциации психологов, член команды помощи школам в кризисе. Влияние кризисных ситуаций на обучение, помощь в школе, прогресс насилия, смерть и бедные. Welcome everybody. Добро пожаловать всем. It's a really pleasure to be here with you in Ukraine. Мне очень приятно быть с вами здесь, в Украине. And thank you, Tanya, that you invited me. Большое спасибо тебе, Таня, за то, что пригласила меня. My name is Оланда Момсилович. Меня зовут Оланда Момсилович. And I was born in Yugoslavia. Я родилась в Югославии. And when the war came to Yugoslavia, I moved to Holland. И когда началась война в Югославии, я переехала в Нидерланды, в Голландию. So I have such an experience with trauma. У меня есть определенный опыт травмы. As a refugee. Как будучи преследуемой. In Holland, in Amsterdam, I'm working as a child psychologist. В Голландии, в Амстердаме я работаю детским психологом. And I had a great opportunity to attend the training of a crisis intervention at schools. И у меня была замечательная возможность попасть на тренинг кризисного менеджмента, кризисного вмешательства в школах. That's what we will be doing in our workshop tomorrow and on Saturday. И это то, о чем мы будем говорить в нашем мастер-классе завтра и в субботу. I hope that I can give you some news, some information that you can use it here if something happens. Надеюсь, я смогу поделиться с вами информацией, которая поможет вам в будущем. Well, everything happened about 8 years ago in America. Все произошло, был случай 8 лет назад в Штатах, When the first shooting took place at a school in Columbine. В Колумбайне впервые в школе был отмечен акт насилия, расстрел. 2 teenagers shoot the children and the teachers. Двое подростков застрелили учителя и детей. And the American school psychologists think, well, if we come together, Американские психологи тогда собрались и решили, что если мы соберем все наши силы вместе and make a program to help the teachers, children and the parents in the school after such events, и создадим программу по помощи детям, учителям и родителям после таких ситуаций, they will help them to continue and not to collapse. И это будет большой помощью и поддержкой в школах, и они смогут продолжать свою естественную жизнедеятельность. 1 year later, and a German school psychologist, Bernard Meissen, Через год немецкий школьный психолог Бернард Майсен took this program and started to train the school psychologists in Europe. Взял эту программу и начал тренировать детских психологов, школьных психологов в Европе. That's the way how can I learn this. И благодаря этому я узнала об этой программе. The trainings took place till now. И подобные тренинги все еще проходят. From the ISPA, that's International School Psychology Association. И это проходит от имени Национальной ассоциации школьных психологов для детей. And I have some information about that, so the people who would like to know more, I have a paper with me. У меня есть информация в этой ассоциации, если кому-то будет интересно, можете обращаться. У меня есть распечатки с информацией. Okay, what is crisis intervention at school? What it means? Что значит кризисное вмешательство в школах? It is a huge subject. Это очень большая тема для обсуждения. But from Tanya we get just 10 minutes today. Но у нас, к сожалению, всего лишь 10 минут. So I will really try to give you just a clue what's happened if something happened.
И я попытаюсь вам дать представление о том, что это и как вести себя в подобных ситуациях. The crisis intervention has 3 parts. Кризисное вмешательство состоит из 3 частей. That's the prevention, Предотвращение, intervention, реакция and postvention. и послекризисное вмешательство, помощь. Today we will just talk a little bit about prevention and postvention. Сегодня мы поговорим немного о предотвращении и помощи после события. And intervention, the second part, we will do in the workshop. И о второй части, о непосредственном вмешательстве, мы будем говорить в воркшопе. To help the children if something happened in the school is very important. Очень важно помочь детям в школе в каких-то сложных ситуациях, которые могут произойти. The children are very vulnerable. Дети очень уязвимы. If they have some trauma, И если они получают какую-то травму, it could carry on in their lives. это может повлиять на всю их последующую жизнь. They will have a problem with the learning, У них будут проблемы с изучением, so that's the cognitive problems. то есть это умственные проблемы, воображение, There will be social problems, будут социальные проблемы, and most important, emotional. и самое главное эмоциональные. But in the schools there are not only children, there are adults too. В школах у нас есть не только дети, но и взрослые, The teachers, учителя, parents, родители, the whole school staff весь персонал школы. think about the director, the principal, И в частности тоже очень важно директор, лицо. who has to do everything if something happens. Именно директор должен делать все, когда что-то происходит. So if you have a few people who know exactly what have to do, И если у вас есть несколько людей, которые точно знают, что делать, so crisis management team, команда по управлению кризисом, they will help a lot to all these people in schools. они помогут очень сильно. Okay, let's talk about prevention. Итак, поговорим о предотвращении. So that's something what you're doing before something happened, and I hope nothing will happen. So it's very good to be prepared. Итак, это что-то, что мы делаем для того, чтобы предотвратить какое-то событие или быть готовым к какому-то событию. That's the time when you are coming to school and to teach the teachers how to talk with the children. Это время, когда вы приходите в школу и учите учителей, как общаться, как разговаривать с детьми. There are some programs about that Существуют программы об этом for the children, for the teachers, and for the parents. для детей, для учителей и для родителей. But first of all, it's very important to have security curriculum program. Но прежде всего, самое главное, это необходимость иметь специальную программу. That's something very simple. It's about 4 or 5 pages of very important telephone numbers. И это достаточно просто. Эта программа может состоять из нескольких телефонов, самых главных, которые надо знать всем. Hospitals, Больницы, psychologists, психологи, numbers of parents, telephone numbers of parents. телефонные номера тех родителей. For example, if something happened, it's very important that the parents come to school. Например, если что-то происходит, очень важно, чтобы родители пришли в школу. The children are with the parents. Дети с родителями. So if somebody has to call all the parents, it will take a lot of time. Если кому-то одному придется обзванивать всех родителей, то это заберет ему времени. So it's good just to have 2 very important parents who can mobile phones to call the others. И это очень хорошо иметь цепочку, когда 2 родителей могут позвонить, и все остальные будут звонить уже друг другу. The second, what we are doing in the prevention program is to teach the teachers to observe the children. Второе, что мы делаем в этой предотвращающей программе, это мы учим учителей наблюдать за детьми. The program, I think we have to have the third. Третий слайд. The
You have the parents. So observe the children who can be the risk children, the aggressive children. Наблюдайте за теми детьми, которые находятся в зоне риска, агрессивными детьми, who can do something in schools, которые могут сделать что-то плохое. but also very lonely children can do something. И также очень одинокие дети находятся в этой зоне риска. I don't know if you heard something about what happened Monday in Virginia in America. It is America, but it's happened. Я не знаю, слышали ли вы о том, что произошло в понедельник в Вирджинии. One student killed 32 people. Один студент убил 32 человека. And that guy was just very lonely. He was not aggressive. Nobody thought that something will happen, that he will do that. Этот парень, он был очень одинок, не агрессивен, и никто не думал, что этот человек может совершить что-то подобное. So everybody can do that. Любой может сделать подобное. Prepare the children, talk with them what's happened. Подготавливайте студентов, детей, говорите с ними о том, что может произойти. What can happen? О том, что произошло уже. And what are the consequences? И в чем заключаются последствия? Some programs with the parents are most of the time what are children doing in their free time. Многие программы с родителями заключаются в том, чтобы родители следили за тем, что делают их дети в свободное время. What movies they are watching, Какого рода фильмы они смотрят? what computer games are playing. В какие компьютерные игры они играют? Because that's most of the time the reason what's happened, that the children are living in fantasy world. Очень часто встречается, что дети живут в мире фантазий. They are killing each other on the computer games. Убивают друг друга в компьютерных играх. Nothing happened to them behind the computer. Ничего не происходит. But after, Но после того, как они заканчивают эту игру, in the real world, возвращаются в реальность, they are in fantasy again. они все еще находятся в этой фантазии. Maybe you here in Ukraine would never have a shooting at a school. Возможно, здесь в Украине вы никогда не встретите акт расстрела в школе. Because you can't buy the gun just in the shop. Потому что невозможно купить пистолет просто и легко в магазине. But there is knives. Но существуют ножи. The children can beat each other. Дети могут бить друг друга. The children are living maybe in families who are very poor. Дети живут в очень бедных семьях. There is a parents who can't talk with the children. Есть родители, которые просто не могут общаться со своими детьми. Take care about the children. Заботятся о своих детях. As I could understand for this guy, he was just here. He was talking about attention of the children who are trying to do something to make attention. И, как я правильно поняла, сейчас передо мной был выступающий, он отвечал на вопрос по поводу того, что дети обращают внимание свое путем. So they can do something. Они могут сделать что-то. Another way, not like in America, but maybe also other way. Может быть, каким-то другим способом, не так, как в Америке. With the mobile phone making photos. С мобильным телефоном делая фотографии. So it's very good if the school are prepared and talk with the children about things like that. И это очень хорошо, если школа готовит детей к подобным ситуациям и разговаривает, проводит обучающие программы с детьми. You can do that in the school in a very nice way. It doesn't have to be only just with a finger. Можно очень тепло общаться с детьми по этому поводу. Не обязательно стучать пальцем по столу и говорить что-то. Like with the music. Например, путем музыки. Play. Игры во что-то. Drama. Представления, школьные представления. Theater. Drawing. Рисование. Lecture. Making poems. Составление стихов. Yes, to making something. So it doesn't have to be only a talking and. Возможно, какие-то поделки. Это не обязательно должно быть просто какие-то окружающие разговоры.
And talk with the parents, that's a very important part, because they maybe don't know how to prepare, how to talk with the children, who their children are. И очень важная часть этого всего заключается в том, чтобы разъяснить родителям, как общаться со своими детьми, как понимать их и знать, кто они. Because unfortunately violence is coming everywhere. К сожалению, насилие приходит к нам отовсюду. In the history, every time we have something, I remember 40 years ago when the Beatles are very interesting. И всегда что-то происходит. Я помню, я знаю, 40 лет назад Beatles были очень популярны. So our friends coming with the long hair in school. И наши друзья в школе ходили на уроки с длинными волосами. So that was terrible for the teachers. И для Just the учителей hair. это было ужасно, просто волосы. Now we are living in another days, in another life. Сейчас мы живем другой жизнью, в другие времена. So we have to be prepared as adults И мы должны быть готовы, будучи взрослыми, зрелыми людьми, to prepare our generation for the future. готовить наше поколение, наше потомство к будущему. Not to be violent. И готовить их к тому, чтобы не приносить насилие. Okay, that was prevention. Just in a short sentences. Это было предотвращение, Intervention. вмешательство. That's what we'll do in the workshop. Это то, о чем мы будем говорить в нашем мастер-классе. We will talk about support people back to the normality after something happened in the schools. Мы будем говорить о том, как возвращать детей, учителей к нормальной жизни после того, как что-то произошло. How to be safety and secure. Как чувствовать себя в безопасности и защищенным. As a psychologist, how do you do ventilations and validations? How to talk with the children and the parents and teachers? И как психологи мы должны разъяснять, как разговаривать с детьми. How to predict what will happen and what you have to do. Как предотвратить то, что будет последующими событиями после какого-то тяжелого, страшного события, и как предотвратить реакцию. And the last part will be media. И последняя часть будет масс-медиа. Because it seems that media, the journalists can do a very good job. Кажется, что в принципе можно сказать, что масс-медиа делают очень хорошую работу. That we know what's happened. Мы благодаря ним мы знаем, что происходит. The children can also learn from happenings, from the events. Дети могут узнавать примеры событий, то, что произошло. But most of the time it could also harm the people. Но в большинстве случаев это может причинить большой вред людям. And the third part is postvention. That's after something happened. И третья часть это после кризисное вмешательство, после кризисная помощь. What you have to do to help the school just continuing the work. То, что необходимо делать, чтобы школа продолжала нормальную жизнедеятельность. It is very good if you don't shout the school, just continuing to working. Это очень close the school. Очень хорошо, если после каких-то тяжелых событий, трагических событий, школа не закрывается, а продолжает работать. And there are also programs to help how to recover. Существуют программы помощи о том, как возобновить. Just a small few of the people we have post-trauma stress disorder, traumas. We'll have just 2% of the people we have a lot of problems later. Just a few people we have a lot of problems. Только некоторая часть людей будет иметь большие проблемы после каких-то трагических событий. Who will need professional help like a И psychologist. кому понадобится профессиональная помощь психолога. But for the rest doesn't have to have professional help.
Но для большей части для остальных людей не понадобится профессиональная помощь. So it's very good to be at school together as a community and go on. Необходимо объединяться, быть сообществом, быть целостной командой в школе и переживать вместе это событие и двигаться дальше. There are some programs about that, and that I will tell you also in the workshop. Есть программы по этому поводу, и я буду делиться этим с вами в воркшопе. Do you have a question? У вас есть вопросы? Коротко о результатах можете сказать? What results Каких результатов? Программа. from the programs? Кому использовали, какие там были проблемы и как ваш школа получилась? Well, in my working, we have at least 3 shootings. В моей работе мы рассматривали как минимум 3 случая расстрела, A lot of suicides, очень много самоубийств, injuries, so the children were to the trips with the bus and then was an accident, 4 children were dead and 3 teachers. увечий, из-за которых, несчастных случаев, из-за которых дети умирали, то есть 4 детей умерло и учитель погиб. Дети ехали на экскурсию. So if something happened, they call us, we go to the school and help the school. The results are very good. Если что-то подобное происходило, нам звонили, мы приезжали в школу, помогали, и результаты были замечательные. Because the teacher said to us, thank you that you are coming, because we are in the shock, we didn't know what to do, everybody is just screaming, the children are going everywhere, so you just have to get the rest in the school. Учителя были в шоке, так же, как и все остальные участники этого события. Нужен был кто-то, кто бы приехал, был независимым в этой ситуации, мог бы всех успокоить, рассказать, что делать дальше, рассказать о том, что это нормально, ваша реакция, ваш шок, то есть объяснить всем, что происходит, чтобы не было криков, чтобы не закрыли школу. She said something more. The parents are very angry. They don't want to let the children to school anymore if something happened. Если что-то происходит, родители очень недовольны и злы, и они не хотят, чтобы дети продолжали ходить в школу. And it's normal, but you have to help the school to carry on. И это нормально, но необходимо помочь школе пережить этот период. And it's very important to be together, to help each other. И это очень важно, быть вместе и помогать друг другу, поддерживать друг друга. Unfortunately, the prepared period, nobody wants that. Only when something happened, they said, oh, please come and teach us how we have to do that. К сожалению, в большинстве случаев никто не готовит себя. В основном, после какого-то события нас приглашают помочь. Is it your answer? Okay. Я ответила на ваш вопрос. Данная программа была сделана для спокойной страны, в которой что-то в одной школе произошло. Данная программа была создана для ситуации, когда в стране спокойно и в одной школе что-то произошло. Как вы полагаете? No, the program is for everything. Программа создана для всего. Honestly, the program is very basic. Честно говоря, программа она имеет просто основы. I will tell you in the workshop only about the schools, but actually you can use it everywhere. You can use it in organizations, in the children gardens. В мастер-классе я вам расскажу об использовании данной программы. Я хотела уточнить, Перебивайте. реально ли на Украине провести эти программы, когда у нас не стоит вопрос о тотальной защищенности любого, и родителей, то есть в любом месте. Вот на Украине насколько реально запуск подобных программ? Сейчас. I think yes, Я думаю, да. because
6 years ago when I did this training, I also said in Holland, in Netherlands, will never happen. Потому что 6 лет назад, когда я присоединилась к этой программе, я думала, что в Нидерландах, в Голландии подобное никогда не будет происходить. Но сейчас это происходит, и это распространено. As I said, it is based on the shooting, but actually if something happened with the children, if you have some natural disasters, the earthquake, например, если существуют какие-то природные катастрофы, потопы или землетрясения, then the school is also not working, and it's very important that you, after 2-3 days, are just going on. You can use this program. It's basic. It's not only for the shooting. Очень важно, чтобы школа пережила эти события, и она через 2-3 дня она снова начинает работать. То есть данную программу можно использовать даже в этом случае. Not only for the children. Не You can use it не for только everyone. для детей, я вот заканчиваю мысль. Эта программа может использоваться в организациях, может использоваться в студенческой среде. Я буду в своих мастер-классах рассказывать только об ее использовании в школах. Но ее можно применить где угодно. It is tomorrow at 2 o'clock, and it is on Sunday at 10. Завтра в 14:10, а в субботу 10:20. Завтра в 14:10, в субботу в 10:20. Thank you very much. Большое спасибо.